Ну сейчас вот прям конкретно барабанит. Уж не знаю, обо что там она барабанит. Но так вроде бы не должно быть, это явно. Двигатель 2.4, атмосферник, А24 XZ, полный привод. Аккумулятор еще родной стоит. Вот. Будет замена, все будет поменяно. Кто чего порекомендует, если отпишется, буду признателен, благодарен. Вот так вот шумит.